Я ужасно злюсь. Ты забрала у меня не только Кемаля, но и весь этот город. Куда бы я ни пошел, везде твой запах. Мне не надо оглядываться. Я знаю, что ты там. Я зол, что мои глаза хотят тебя видеть. Зол на сердце, что тоскует по тебе. Ты украла Кемаля и его любимую. Это само по себе наказание, но тебе его было мало, Нихан. Ты винила меня в смерти брата. И винила меня в смерти отца. Ты заставила меня платить за их кончину. Разве ты одна теряла? Я тоже терял. Мой брат, моя сестра. Ты знала, но молчала. Ты знала правду и не сказала мне. Ты меня позвал для того, чтобы излить ненависть? Нет. Чтобы напомнить. Напомнить то, что ты забыла. Нет больше человека, который примчится к тебе по первому зову. Нет того, кто верит каждому твоему слову. Целый год ждал, чтобы высказать все это. Я еще не сделал того, что хотел. Зря я пришла сюда. Почему же? Почему же ты пришла? Сможешь мне помочь? Помочь? Можно. И что я получу взамен? Не торопись. Подумай. Ты же так решаешь вопросы с Эмиром. Ненавижу тебя. Успокойся. Тебе это не идет. Не торопись, подумай до утра. Запомни этот день, Кемаль Сойдере! Запомни!